в конечном конечный результат. Как сильнее это может быть? Это А как? Ну если нужен ноль. А как? Если нужен ноль. Вы не испытаете, сколько это выдаляет, как <coughs> мы, то это правда. Нет, не заряд. Не того, что Алексей Леонидович, как очень хороший уролог, он просто на три месяца уже занят. И операции уже он занят, и работает на почках, и так далее, и так далее. Он уже занят. Александр, Все, что? не мое. Если хочешь, в обход. Потому что в него болит кто? то может у него э, этот остеохондроз болит. Ну, а до него не прутся, потому что думают, что то почка болит. И ну, идут да. туда. А так будут направлять. Уже непосредственно. Да. Ну, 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 пусть, пусть давай мы послушаем. вы ну, скажете своему семейному врачу. Вы знаете, а мой бюджет не позволяет идти там платному куда-то. Найдите мне хорошего бесплатного да, специалиста. Нет, тут же не Понятно. А самое главное, чтобы реформа реформу что, скажете, сделать, это вы это вы это. Это Чтобы она решала вопрос с ценами на лекарства. Все остальное цены на лекарства пока не решили. А, а. а вот это как раз реформа. Нет, не чем тут вы цены на лекарства? На я прихожу. Нет, у, у, у нас решение Мискорады, которое мы на май предлагаем. Про цены на лекарства тут ничего не говорю. Я говорю о реформе. Я приду с этой бумажкой от э, которой. Мы же сейчас не решаем вопрос о реформе. Нужна она или не нужна. Мы, мы этот вопрос не решаем. Мы, мы обсуждаем проект решения. Да, проект это это мы, мы предлагаем модель наиболее безболезненную для наших лечебных учреждений и для жителей. До 1 августа мы планируем сделать такие вот как бы ну, громадские слухания. То есть для начала мы взяли тоже, позаимствовали опыт Полтавы, которые этим занимались в течение нескольких месяцев. Это в первую очередь объехать или коллективы, потому что в коллективах начали там всякие кривотолки, начали уже считаться и решать, кого будут увольнять, кого будут сокращать. Он успокоит людей, что никто не будет сокращен и никто не будет уволить. Просто будут называться по-другому. И будут функции вот вверху там четко разграничены. А люди как работали, так и будут выполнять свою работу. Вот. Потом это обсудить э, с громадскостью, на романский ради, ну, то есть устроить такую как бы, презентацию этого а Тем более, по моему заданию управление готовит к 20 мая план реформования медицины вместе с умом. Вот там будут все моменты четко прописаны поэтапно. Мы его вынесем на общее осуждение, або затвердим, або обетклоним, або какие-то пропозиции, что там там Вот там будет поэтапно, к чему мы должны прийти и как, и каким методом и про количество врачей необходимых, и куда, где будут узкие специалисты. Все это будет там расписано. Все. А сегодня нам просто надо это решение быстрее, потому что... что есть, есть, скажем, чиновники, есть вы, ну, не чиновник, не чиновник, и они должны выполнять, скажем, все законодательство. Если они отменили эту реформу, то они должны выполнять. Иначе их просто, скажем, звольнят, в лучшем случае. Мы это понимаем. Але питання ж в іншому, Олексій Леонідович, питання полягає реформі медицини, полягає не в цьому переставлянні сюди і туди. Питання полягає взагалі в системному підході щодо фінансування. Страхова медицина. Стоп, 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 стой. Фінансування. Ну не обов'язково тільки страхова. Це ми не потягнемо страхову. Ми змішано ще не потягнемо. Це питання фінансування. Якщо ми його будемо ставити і кажемо, що ми в місті суми виходимо з пропозиції щодо там пілотного, піонерного якогось проекту щодо фінансування, а це законодавство дозволяє. А поки що не трогаємо це совані, подивимося, як це спрацює. Тому що я, наприклад, як пацієнт впевнений, що питання, те, що було раніше, як ми кажемо, там був участковий терапевт, ти до нього приходив, вулиця така, та будинок такий. Записався, прийшов, подивилася, сказала, випить і пішов. А якщо щось таке виглядно, направляє до е фахівця, то це ж приблизно те. А там вже буде новий корпоративний зв'язок. І цей корпоративний зв'язок ми розірвемо зараз між головним лікарем, скажімо там, і, е, е, значить, ще кимось за відділенням, так ми встановимо інший, ще більш серйозний корпоративний зв'язок, який вже буде напряму, залежати від того, у людини грошей. Це просто очевидно. Ну, це просто очевидно. Більше того, якщо ми, не дай Бог, ще заберемо і перетягнемо все обладнання у наші ці центри. Не на на пічки і в, них, на пічке, в них ці центри, а все заберемо із э, стаціонарів з другого рівня, як я розумію, а там э, в державі грошей немає, що там поповниться все. А в ті діагностичні ті, центри, які построєні, понятно, для на кого нас нікуди туди не пустять, що в нас в ну, не місті не є, вони ну, ну, пустять. Ну, там а чого ж зараз не пускають? А хто не пускає? Так, а як туди зайдеш? Ну, я зайду, йди, заход, на любой я я туди їздив. Ну, шо, 90% жителів сьогодні. Іду по парку, я заходжу в обласний діагностичний центр. Сделайте меню В Зубах ковиряється, нічого не робить. На першому поверсі, ви знаєте, де ви зі. А у нас є направлення? Нема. А відкуда? Нет, я ИСУ. А, вы ИСУ идите отсюда. Пришел, он... Так а я, Вы где-то в зубах ковыряетесь. Вам захотелось да УЗИ. УЗИ сделать. Всяких делов вам УЗИ делать. Нет. Аппарат стоит 600 тысяч. Вам направление должны дать. Идите до врача сначала, дадут направление. А потом попадайте в диагностический центр. Ну зачем о, вот этим аморией заниматься? Полчаса сейчас болтаем, прошу а а попал. А так ты не разумеешь. Почему. Ну чего я не ну того, ну так же высказано. Ну, да, Иду захотел сделать людей. Захотил. Заплатите сделать. Правильно, если да. заплатите. Да, так вам, так да. сначала пойдите до врача и вам бесплатно э, дадут направление, ну, бесплатно взрослые. Никто уход. не отменял министерские приказы еще тех времен и уже и недавних времен, что приход пациента поликлинику начинается с участкового педиатра, если это ребенок, с участкового врача или семейного врача, который потом уже решает, какие нужно сделать обследование и какому ологу, то есть узкому специалисту направить. Потому что очень много нагрузки несут на себе невропатологи, лоры, акулицы, только лишь потому, что кто-то утром встал, ухо зачесалось, я пошел к лору. Или там, допустим, спина заболела, сам пошел к невропатологу еще и возмущается, что то, то, ли талончика ему не дали, то ли его не записали. Потому что он должен сначала прийти к семейному врачу или к участковому врачу, чтобы тут его уже, если и идти к невропатологу, то идти обследованным. Они же приходят не обследованные, он их смотрит, опять, отправляет на обследование. Это двойная, тройная нагрузка на врачей, потому что так хочется. Мы уже пошли на встречу, журналы самозаписи хотите, пожалуйста, и позвонку записать, пожалуйста, уже хотите, что хотите делать. Но никто не отменял эти приказы. К специалисту узкому нужно идти полностью обследованным. И он уже решил, на УЗИ тебе надо, на рентген тебе надо, эндоскопию надо сделать. Абсолютно правильно. Может, все-таки вот, сам проект решения... А все-таки скажите, пожалуйста, я, я хочу уточнить вот такую связь между вот этой семейной медициной и будущими стационарами. Врач семейный, он как будет направлять... В вот этот второй уровень по его личному желанию. Нет, или это раз будет какое-то распределение, что с улицы Пролетарской в ЦГБ, а с улицы Парковой в, там, нет, нет, они же будут разнопрофильные. ЦГБ будут. будет свой профиль пятый. В ЦГБ там будет инсультный центр, Конечно. хирургический, ортопедический, в пятой там. Случайно сейчас будут дублироваться где-то, или вообще не дублируются. Ну, постараемся, чтобы не дублироваться Сегодня дублируется. Сегодня у нас там пять, лор отделений по разным больницам. хирургическая в каждом да, Они ничего они понят, А вот смысл, чтобы создавать центры, чтобы там вот именно если это центр кардиологии, то там ну, серьезное оборудование, чтобы там ну, на базе все это развивалось. А так сейчас у нас... в будущем, в будущем, когда в центре управления медико-санитарной допомоги, да, вот как вот, по-моему, то ли в Николаеве, то ли в Кривом Роге, я уже не помню, в Кривом Роге. У них 7 или 8 центров уже созданы, и они созданы как коммунальные предприятия, Непригодковые коммунальные предприемства. То есть они уже, ну, они являются заказчиками медицинских услуг. Они уже составляют договора со вторым уровнем, допустим, со стационаром, и четко отслеживают свои, э, ну, свои затраты на лечение больных. То есть это соответствующие экспертные комиссии, показанные больной, не показанные. То есть там уже четко считают деньги. Вот. Мы пока еще идем как Центр первой медико-санитарной допомоги, и как направляли к врачам стационары, так и будут направлять. У нас пока ничего не меняется. Если уйдет у нас, вот это вот все наши стационары уйдут на финансирование э, со следующего года на областной бюджет, вот тогда уже начнутся опять, тогда уже тоже будем считать деньги и мы, и область будет считать деньги. Они не будут лечить тех, которые не показаны, на первом уровне не прошли. Вот. И вот не будем направлять, чтобы да, на да, потом. Да, они а, будут брать с улицы, не ли, присылали кого попало, чтобы заполнить свои кое места, потому что им нужно будет, чтобы это было направление семейного врача. Тогда, тогда и областная больница пересмотрит свой коечный фонд куда уже пять лет хочется добраться, потому что наши стационары пустые, да, Андрей Иванович? Хирургия пустая, в пятой больнице стояла, по-моему, Зато областная была переполненная. А аппендициты... Потому что можно лечиться в областной больнице? Нет, потому что они берут всех. Там аппендициты, грыжа, холециститы. То есть та патология, которая не должна лечиться на, третьем уровне. Это третий уровень, высоко Здесь конкуренция. Они просто... Им надо выполнять кое денег день и, извините, зарабатывать деньги. А наши стоят пустые, а они нам тыкают, а вот давайте вы вот теперь койки сокращайте. Область живет за счет города. И то, что третье место заняло область, третье-четвертое место по итогам э, вот, года в Украине, то третья часть это даже больше, это заслуга города. Так вот, Владимир а какое вы видите место, Мы... место четвертой, четвертой больницы в этой реформе? Место четвертой больницы, это специализированная больница неврологической помощи. Это то, что мы говорили, это что городской сказать? центр инсульта. Я не знаю, это моя мечта 2005 года. Ну, да. Это моя мечта 2005 года. Еще там ну, я, я хочу... да, да, еще бы там, конечно, бы и хоспис планировалось. Ну, по хоспису там такая есть проблема. А четвертая нет, четвертую надо сохранять. Уважаемые депутаты, я предлагаю вам как комиссии дать рекомендацию управлению здравоохранения подготовиться соответствующий проект решения на майскую сессию. Он-то уже готов. Да. Ну, естественно. А инициировать инициировать? комиссия должна да. подготовиться ответствующий проект решения для вынесения на майскую сессию. Инициатором будет ваша комиссия. Проект решения уже готов, но это потому что они забежали вперед. По сути дела, на комиссии дается рекомендация, потом управление готовится, выносится, комиссия инициатора. Правильно. Ну, проект уже есть, он просто очень объемный, включает в себя сначала створение из из отделений в поликлиниках амбулатории, а потом эти амбулатории объединять в центре. И вот как я нарисовал там, первое, пятое четвертая. четвертое. Если за четвертую проникнуть, основной центр это будет четвертая поликлиника, сам центр первичной медико-санитарной помощи. Орешение а решение комиссии какое должно быть? так, так? Решение комиссии.

депутаты уже второго состояния. На комиссии вопрос рассмотрелся. На комиссию сам да, проект решения не выносится. Вы рассмотрели проблему. И так, дали задание вынести а, на сессию подготовки проект решения про что-то. Например, про створение центра. Дальше управление готовит и выносит. Просто они уже его подготовили, потому что ну, спешили. Можно с ним ознакомиться. Но, по сути это дело, комиссия просто рекомендует управлению подготовить и вынести. В общих чертах они как специалисты несут ответственность за правильность подготовки этого решения, за правильность, за соответствие его законам всем и нормативно актам действующим. Это уже несут ответственность управления. Комиссия, как не специалисты, а депутаты, они просто дают задание стратегически сделать вот такое-то решение. А как оно должно быть? Потому что решение надо хотя бы изучить, сейчас а еще потом, а потом, да, вот сейчас ничего не Я так чувствую, что вместо, расскажу, раз, на, просто на, так, что? Ну прочитать. когда вы вспомни на, на комиссии рассматривали готовые проекты решения. Рассматриваем. Ну это исключение Ну это жизнь и здоровье людей. просто проблема такая. Хорошо, возьмите изучите. Вот у Александра Николаевича я тоже свои сомнения и свои пропозиции. Но Сотерна, это, как это мнение, а как мы в... да, да, надо же вы Вы, вы, вы доручите, чтобы управление подготовило, а потом вы будете знайомиться. Просто сейчас уже возьмете и начнете знайомиться. То есть вы, сейчас, сейчас надо потому ставить. Потому что вы представьте, что, например, я, да доручите, вот сейчас да, да, да,

Дайте доручение подготовить, а потом его бери и изучай. А дальше вот, буду. о чем я и говорю. Вот, ну, Нет, давайте. давайте. Да Что за первое доручение управления подготовить? И на вот, вот, все, вот, да. Есть, протокол. А когда мы будем его инициировать и выносить на свет? А, свет, ты пиши, доручить управлению, подготовить проект решения. Вот в протоколе это так и должно быть записано. Доручить, вот, я живу. И доручить педагогу. управлению подготовить проект и и. решения про створение центров первинной медико-санитарной допомоги. Все, Точно. Так, Все. Готов. Вот подготовить. Вот, а вот второй а, такой, такой. Такой. а теперь пусть изучают. И соберутся в следующий раз. раз. Вон, а а так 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 сейчас, не его сейчас подготовить. Вы решили на сайт. Во фракции эти проекты решений доповедают и объяснять. Не Поэтому не спешите. Да, Давайте, когда разрешила. мы соберемся, чтобы... это Я, я забота в пятницу могу. В пятницу не могу. В пятницу говорите. В понедельник. Я понедельник буду. Давайте в понедельник. Рабочий день. Понедельник.

Олександр, Олександр так, Михайлович сказав, що, що потрібна правда в фінансуванні, то я вам скажу, що ще потрібна правда статистична у медицині. Ну що зараз це, ну, це, ну, це просто брехня. Ми вимушені ці то, що каже Олексій, робити, щоб робити зарплатню головному лікарю. Для того, щоб робити зарплатню собі. Тому що ми сидимо на 2000 тисячі гривень, ті, які в операційній по 4-6 годин. То, що каже Олександр, каже, до нас тоді не достукаєтесь, і це вже є на заході. Mm -hmm. Тобто кращої медицини, ніж в нас була в Радянському Союзі, не буде вже. І її нема в світі, не існує. Це доказав, Бос, доказав, що це найкраща форма медицини. Ми від неї відходимо. Відходимо через те фінансування. Що каже Олександр, його нема. Нам ніхто не платить. І ми вимушені таким чином заробляти гроші. Зараз нічого в медицину не вкладає ніхто. То, що ви кажете, що це кажуть оптимізація ліжко днів, це значить скорочення ліжок. І це вірно. Тому що половина ліжок нам не потрібна. Це буде вірно. Це буде оптимізація. А гроші, гроші зараз люди самі приносять лікарню. Нічого ж нема. З тих 75 мільйонів, про які сказали, що вклали в медицину, ми їх не бачили ні копійки. Людина приходить і вимушена сама йти в оту. Вибачте, другу касу, яка називається, Лікарня. що ти добровільно платиш в ту касу. Що ж ти платиш лікарю в карман? Майор слухає, він це знає. До цієї пари він теж знав, що це так, в іншого виходу немає. Тобто, це сама реформа, вона вірна. Сама реформа вірна. Дійсно. Да, і страхування Не, надо. Як вона піде ця реформа? Це піде через наші кістки, це піде перемалування частини і спеціалістів. І, і, і наше розуміння цієї всієї медицини все. Але Через це потрібно пройти. Потрібно пройти, тому що назад дороги немає. наскільки я розумію. Я працював в тій медицині, я пам'ятаю ті м, е, полки, які були зайняті ліками. Не, ми не мали проблеми, що призначити. Все було. Зараз теж воно все є, але за великі гроші. То, що ви, е, Олександр Яковлевич, кажете, що треба. зменшити эту цену, то це не одна залежить, і це не на це не направлена. То зовсім yeah, інше, то торгующие організації, то там інше зовсім. Так что нам это нужно это принять. Ничего нам в понедельник не даст. И то, что мы будем собираться в понедельник, тоже ничего не даст. Потому что мы тут ничего не решим. Правильно. Есть закон. Есть закон. Ее нужно принять. Может, это не внести пропозицию. Я не знаю. Присумевне? Может, она, конечно, это не может, а 100% она может быть. Было бы разумнейше зачитать то, что да. Алексей Леонидович приготовил, как проект решения на сессии. Давайте я зачитаю. Я понимаю, раз, два, три, четыре человека за то, чтобы не сувать. Вы хотите подумать? Вот если, например, так, вы, давайте я зачитаю для тех, кто за. Придайте, пожалуйста. Нет, это мы сами зачитаем. Сами, да. Может быть, вы, может быть, вы вот потом, если да. будете согласны, в телефонном режиме завтра или после, я позвоните в, в телефонном Я тоже за, и это будет пятый недостающий голос для инициирования на тот, тот. Или... Вот, хорошо. пожалуйста. Хорошо. Может, Если не против, может, так и потом. Четыре а человека спрят за, спрят. нужен пятый голос. Вы потом Да, спрят. это просто тортят часы, ничего за нам не дадут. Абсолютно. Хорошо, так что он взял эту проблему на себя, я буду идти, остановить жрена, выбивать сам. Я вам помогу. Вот эти генераторы для больниц. Mm. Сказав, що на порожньому. Не, не працюють ті машини, які десь. Не працюють ті, які десь. Ви чотири роки просто ви знімаєте з розмовлення, так? Ви й знімаємо. Додаткових коштів знімаємо. Пока вона Цього обладнання достатньо, щоб забезпечити функціонування всіх оцінів. Сумська міська клінічна капітальний ремонт по Кривлі. Тут з кришами, тут всі. Всі криша. Всі криша, так. Що будемо крише? Латаріна. Пока. Вот, а, за... ну, пока, пока. Не было, не если что, может, после, второго, после первого полугодия возвратимся. Потому что если крыша потекает, то колокольчик...